Кстати говоря, Сморгонь известна с начала 16 века как частновладельческое местечко. Первое упоминание о Сморгоне датируется 1503 год, и владельцами местечка Сморгонь был род Зиновичей. Здесь представлен герб «Деспот». В шутливой форме происхождения названия Артур Вольский написал следующее. «Откуль такая назва у Сморгони? Колесть из морг, селян были свои тут гони». Это объясняется следующим. Первые владельцы Сморгони Зиновичи наделяли участком земли морг, то есть 0,7 гектара земли, а гони – это пахотный участок, то есть пахотный участок ровным морг 0,7 гектара. Вот это одна из версий происхождения названия города Сморгонь.